Ну что ж, всем доброго времени суток, друзья, с вами Никита Платонов, и сегодня мы с вами поиграем в игру под названием Stand Deep. Мы находимся на плоте, и рядом с нами плавает сучка акула. Давайте... Ничего дальше, Дипа. Что ты? Давай, беги, давай. Запрыгни. Да ты что? Греби. Она сейчас замочит нас. Давай. Ах ты, падла, а? Смотри, что делает. Смотри, что творит. Чмошница. Так. Стой, подожди. Ты падла, а? Я бы сказал сейчас, кто он. Ладно. Я знаю только здесь парочку крафтов. Больше я ничего не знаю. Я, например, знаю, как крафтится этот топор, и все. И нам еще нужно волокно юки. Здесь такое растение растет. Где-то здесь. Вот оно. Да куда ты полез? Вот. Вот это волокно юки нам поможет сделать топор. Потом я знаю, как крафтится костер. О. Я знаю, как крафтится костер, и знаю, как крафтится этот кровать. И все, я больше толком ничего не знаю. Так. Давайте кинем сюда волокно юки и сделаем себе вот топор. Да что, не надо пить. Я тебя сейчас подожгу. Сожги себя. Так. Давайте срубим дерево. Да сруби ты. Давай. Отлично. О, и кокосы попадали. Почему? Все понял. Давайте это выкинем. Потом выкинем вот это. Не, ножик не надо. И весло. Все. Отлично. Давайте подберем. Точнее, не подберем, а... Все, и этот кокос уже можно будет пить. Все тогда, ладно. Если что, у нас пропитание уже есть. Давайте мы с вами сейчас срубим это дерево. Точнее, уже порубим его. И построим костер. И потом его нужно будет улучшить. Камешки найти и улучшить. Ну, пока мы с вами рубим дерево. Я вообще первый раз такое вижу, что акула, вот этот вот резиновый плот, ну как первый раз, в этой игре вижу то, что акула резиновый плот бьет вот это. Раньше, когда я играл, такого не было. Она хоть и плавала вокруг, но все равно не доставала. Ну ладно. Я еще отомщу. Так. Вытащь его сюда, пожалуйста. Давайте еще ее порубим на уже... на эти ветки, или как они правильно называются. Все. Еще нужно немножко. Сейчас мы сделаем с вами костер и будем искать камни. Угу, отлично просто. Куда ты топор выкинул-то? Так, скрафти.
Так, вот. Давайте его поставим куда-нибудь вот сюда. И еще нужно камень найти. Камни здесь... Да что, у тебя места не хватает, что ли? Выкинь ты эту палку. Камешки, камешки надо искать. Еще, где еще? Вот еще одна. Еще один, точнее, одна. Туда будет 6 палок надо. Поскольку я знаю. Ой, 6 палок. 6 камешков. Ну, давайте. Ага, все ясно. То есть они по 4 только стакаются, да? Ладно. 5, 6. Отлично. Вот. Его уже можно улучшить. Вот такой он будет, и он будет дольше гореть. А я сейчас хочу... Где эта акула, падла? Я хочу сплавать за моим плотом. Ага, плывет. Ну, падла, смотри какая. А как сделать? Я что-то забыл этот. А, все, я вспомнил. Мне нужен камень. Еще один камень. А камня-то и нету. Да что ты, куда ты идешь? Камень, камень, камень. Ищем камень. Сейчас мы сделаем с вами копье, чтобы он отбиться от акулы. Да офигеть. А, во, камень, нормально. Вот. Отлично. Да ты задрал. Выкинь это все. Где этот острый камень? Где острый камень? Вот один. Понятно. Сюда, потом это сюда. И еще нужно волокно юки. Юку я видел вот здесь вот, да. Отлично. Ой, ножик возьми, ты что делаешь? Так, ножик. Еще, значит, я перепутал. Да забери ты этот ножик, как же неудобно здесь. Камень. Так. Все. И... Сейчас мы... Да, ой, кнопки путаю вообще. Еще нужен один камень, одна палка. Нож забери. Палка, палка, палка. Вот она палка. Тащи ее. Сейчас, подождите. Где? Вот. А волокно юки есть у нас? Есть, отлично. Ой, выкинь. Нет. Ой. Короче, у меня игра что-то свернулась, и что-то произошло. Так, так. Что надо? А, камень нужен. Где камень есть? Где есть камень? Да на острове... Короче, на острове должно быть много камней, а вообще нету ни одного камня. Прикинь. Да ты чё? Нету... Вот. Мне нужен камень.
Один камень, и все. А, стой, подожди, может 2 камня? Ой. 2 палки надо? Не надо это. Во! Все. Это пусть тогда лежит здесь, где плот. Вот там плот. Давайте к нему подплывем. Так. Давайте ножик где-то здесь выкинем. Смотри, как она быстро плывет, а. Только чуть под воду уже, в воду ухожу, и она приплывает. Или она постоянно вокруг этого. Ну. Отлично. Главное сейчас уйти отсюда. По-быстренькому. Отлично. Плот возвращен. И это хорошо. Так, теперь нужно сделать кровать. Только я забыл, как она делается. Ну, сейчас я тогда посмотрю и вернусь. Так, я посмотрел. Там нужно 4 волокна юки. Потом 4 палки и 4 листвы. Что у нас там? Так, он есть хочет. Давайте его этим... Где у нас топор? Отлично. Забираем. Давай, ешь. Сколько восстановила? Отлично, у нас все по полному. Так, вот палка. А куда мы листву скидывали? Я что-то не помню. Где? А, вот листва. Отлично. Теперь еще палку. Палки надо. 4. А, не, надо 6 палок. 6 палок. Потом вот так. Еще 2 палки, да, надо? Окей, давайте сделаем. И потом еще 3 волокна юки. Отлично, давайте тогда это сразу сюда все положим. И еще нужна юка. А это не растет или что? Так, один ножик. Вот ножик. Не растет. Давайте это тогда спилим. Ой. Соберем. Так, уже темнеет, а у нас кровати даже нету. Еще нам нужно юка. Где юка? Это наподобие веревки, что-то такого. Нету больше юки, что ли? А, во! Можно ее как-то это? Не. А, она растет. Что мне тогда делать? Да слезь ты с него. Пипец просто.
Прикинь, нельзя. Ай, надо костер поджечь, хоть видно, чтобы что-то было. Фаер. Да нет, подожди, мне не надо. Да не надо мне. Да пипец просто, вообще. Отлично, чё. Да иди ты. Во, все, нормально. Костер есть, а кровати нету. Нормалек, чё. Так. Да, не юка, нет. Не видно что-то вообще ничего. Ты ее просто в руках держать не можешь? Ну, блин. Ладно. Тогда где наша рыба там? Ее же можно как-то поджарить, что ли? Ты мне предлагаешь ее держать, что ли, надо? А, вот, она сама держится. Нормально. Юка, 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 ты можешь вырасти быстрее, слышь? Понятно. Да что ты падаешь, ты же не должна падать. О, все, приготовилась, да, я так понимаю? Ага. Ну ладно. Я думаю, нам с вами на этом пора заканчивать. С вами был Никита. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.